Вітаю, шановні телеглядачі. Зустріч для вас, і я, ведучий Володимир Дряпак, пропонуємо аудієнцію з людиною без перебільшення легендарною і скромною. Ми запросили того, хто йде з музикою і з любов'ю по житті. А от кого зустрів на цій стежці, і розкаже наш гість, заслужений працівник культури України, звукорежисер Леонід Сорокін. Витаю, Леонидович Анатольевич. Здравствуйте, Володя. Переконанный, что в доли, вы можете сказать «мерси, боку? Так чи не так? Ну как-то так сложилась жизнь, что, пожалуй, все, что задумал, практически все удалось. Не удалось, ну кое-что не удалось. Ну не удалось разбогатеть, во-первых. Не удалось купить какой-нибудь остров там где-нибудь там на Канарах, и, и дачу построить. Ну а так в принципе все нормально. Жизнь прошла интересно. І найголовніше, що я в бы в такому состоянии, що чувствую, що я ще щось сделаю. Мені интересно і хочеться, и хочется что-то варіанти? Ми переконані, що ви ще нічто, -та, а дуже багато зробите, але починаючи нашу довгу розмову, все таки чи мріяли ви про якусь кар'єру у, у своєму дитинстві, і взагалі, коли для Льоні Сорокіна іде, почалося знайомство з музикою? Ну, дело в том, что я еще пацаном как-то так... У нас была у соседей такая большая трофейная немецкая радиола. Я еще помню, такая она такая большая была. Очень. Там почему-то что-то там, видимо, сломалось. И для того, чтобы крутился этот проигрыватель, да, надо было ставить большую такую фарфоровую пепельницу. Там какой-то выступ был такой, надо было ставить, оно придавливало, и тогда проигрыватель работал. И вот я еще маленьким совсем, я играл в радио все время. А потом так сложилось, что я попал на радио. Скажите, ваши батьки кто были? Ну, отец был военный человек. Он был прошел всю войну до Будапешта, он прошел. Там его ранили, потом он служил после выздоровления в Будапеште в, в комендатуре Будапешта, а потом его перевели в Мурманск. Когда его ранили, его отправили в, в госпиталь в Новосибирск, там он познакомился с моей мамой, простая дочь железнодорожника. Что интересно, что отец у меня по фамилии Сорокин, родился в Украине, здесь где-то в Харьковской области, а мама новосибирская по фамилии Волошенко. От так, от і mm -hmm. <схай> произошло такое. Зазвичай талановиті люди, люди у дитинстві дуже такі активні, не десь там щось постійно якимись витівками займалися. Mm -hmm. Чомусь підозрюю, що от ви саме таким і були. Або один, або в якійсь компанії десь як щось е шкодили. так? Чи було таке no, чи ні? Чи ви були спокійним таким? No, ну, До речі, oh, це ваша мама. так? мама, А це мой брат Юра. Він умер. позапрошлом году. А вот это я маленький вот в шубе. Эта шуба мне однажды спасла жизнь, потому что... Что это за выпадок был? Это мы жили в Мурманске, там снега такие, холодно очень, ветры. И ехала машина командира части, а я стоял возле дороги. И машину занесло, и задом меня ударило очень сильно. И я летел, говорят, несколько метров, и воткнулся головой в сугроб, буквально в 20 сантиметров от груды бревен. Буквально еще чуть-чуть я об головой туда сыграл. А так я воткнулся в снег и торчал, ноги кверху. Вылезти я, конечно, не мог в этой шубе. Но она спасла мне жизнь. На счастье все а обещалось. А вообще, вообще-то, конечно, я был хулиган большой. Я, честно, признаюсь, но ну, уже, уже можно признаться, уже. Дети в школу не ходят, слава богу. Так что можно сказать, что я был прогульщиком. А, учился я своеобразно. Я, если попадал в школу, не прогуливал уроки, я сидел и внимательно слушал, что рассказывали для того, чтобы это опять из за лени, для того, чтобы не учить уроки дома. Я все запоминал прекрасно, проблем не было. Если. То есть учился я довольно прилично, но прогуливал. Кроме того, я был таким затейником, озорником, всякие такие какие-то там любил устраивать в школе какие-нибудь там вечеринки, что-то такое. Меня даже однажды из комсомола чуть не выгнали потому что приехала в Полтаву чешская группа, я не помню уже, как называется, и они привезли с собой записи «Битлз». А я тогда уже подрабатывал в городском доме культуры осветителем и учился в школе. И я попросил у них это переписать. Они дали переписать все, всю музыку «Битлз». Тогда «Битлз» гремели по всему свету. Да, так, тогда мы слушали только через «Голос Америки», через эти глушилки, Потом кусочек музыки выскакивает, а тут у меня идеально чистые Записи, в общем, я был, конечно, я был король в Полтаве, просто король. И что-то такое решили мы организовать в школе вечер современной музыки. Естественно, мы всем педагогам рассказали, что мы будем там про Пахмутову. Ну, Пахмутова еще молодая была, ну, не помню, про каких-то советских композиторов, там что-то такое. И наша классная побыла с нами, а потом ушла. А потом возвращается. А у нас там битлы... И мы все танцуем, весь класс танцует рок-н-ролл. Меня, естественно, за шкирку, как организатора. Но спасибо был директор школы Милявский, умнейший человек, умнейший, фантастический. Он меня спас. Он сказал, я его беру на поруки. А так меня уже из Комсомола собрались выгонять. А что тогда, тогда значило быть выгнанным из Комсомола? Это все, это вся карьера, вся дальнейшая жизнь перекрыта. Скажите, далее, после школы, вы пришли учиться у музычной училище, Нет. так? Нет? Нет. Я пришел работать на радио в 66-м году в областной телерадиокомитет тогда. Штат был маленький, я был последний пришедший. Как сейчас помню, я был 16-й по списку, по штатному расписанию. Вот мои коллеги, но это уже значительно позже. Это uh, тоже легендарный коллектив. No. Семен Областная Якович Кушнеренко, радио. тут его нет, он уже умер, uh, был председателем радиокомитета, который как бы принял меня на работу, поверил мне. И когда я получил первую зарплату, мы это дело обмывали, он мне налил так полный стакан самогона. Знаете, с, горочкой такой. И сказал, пей. Я сказал, того, что я ж умру. Он сказал, пей, без работы выгоню. <laughs> своередная да, тактика приема да. на работу <laughs> и в общем таким образом я прижился там, стал своим полюбил эту работу, очень интересная работа Працующий на областном радио какая тогда была атмосфера и какая была аппаратура? Ну, атмосфера техника. была фантастическая, особенно когда пришел к нам руководить радиокомитетом василь Федорович Котляр это необыкновенный человек которому я тоже благодарен по гроб жизни который помог мне и поддержал и который всем привил таку любов к радіо. Ми тоді стали лучшим радіо в Україні вообще. Казав Томас Джефферсон: "Мистецтво керувати це мистецтво любити". Да. Він любив колектив і ви його, да, любили колектив. Да, і дуже mm -hmm. любили, і тоже уважали. Uh, е, тим паче, що він був творчий чоловік, він ще й писав стихи, він ще був драматург на всякий случай. І юрист по образованию. Так багато його Да, да. І дуже приличний журналіст. І вот он научил нас До него радио говорило казенным, сухим, газетным языком. Он пришел, заставил всех перейти на разговорную речь, максимально поощрял, если это все не по тексту читалось, а просто живой разговор, даже чертей давал журналистам, если они заставляли кого-то читать по бумажке. И это было очень интересно, очень интересный период. У том, что фонотека областного радио... Нині багатюща раритетна, ну скажімо, безперебічна золота колекція. І ваша заслуга, і його заслуга там багатюща колекція героїв космосу, ланкових хорів, колективів, героїв соціалістичної праці, спогади партизанів. Фонотека унікальна. А так ж закон був такий, якщо, допустимо, виступлення члена бюро обкома партії. то это обязательно сохранялось там с грифом 20 лет. Если это был секретарь обкома или герой соцтруда, это передавалось в областной архив, эта пленка. И они там и лежат. Там очень много, кстати, там очень много лежит того, что вы даже не знаете сейчас, что есть вообще на самом деле. Там можно необыкновенные вещи найти. То есть все сохранялось. И мы взяли такую тенденцию а, пополнять фанатику. Но тогда было очень сложно. Музыка, музыку радиокомитет получал только из фондов украинского радио. Каждый квартал присылалось там такое. Но там было все такое неинтересное. Поэтому завязались какие-то связи, мы дружили. Мне присылали записи из Тамбова, из Москвы, из Ленинграда, из Воронежа, из Риги, из Болгарии, Великотырного нашего побратима. То есть, фактически, из была ваша инициатива пополнивать Ну, этой... конечно, да, конечно. Архивы а просто... поскольку я, же, я занимался музыкальным оформлением всех передач, и хотелось, чтобы свежо наше радио звучало. И оно зазвучало свежо. У нас, у нас была такая музыка, что приезжали к переписывали. У нас просто просили: ну дайте, дайте что-то такое. И просто специально к нам приезжали. А меня специально отправляли в Москву. Вот, допустим, когда была Олимпиада в Полтаве, Олимпийский огонь, когда через Полтаву провозили, меня отправили в командировку в Москву за песнями. Я поехал, у меня друзья были в утренней почте. Я поехал туда, и они мне записали четыре рулона этих всех олимпийских песен, которые тогда Москва никому не выдавала. Старт дает Москва? Да, да, да. Там и старт дает Москва, и много-много всего. И то есть я привез, и было из чего делать вот это вот огромное торжество, которое было, по-моему, два с половиной или три часа продолжалось. Там была история, когда именно на стадионе был праздник. Там так получилось, что это, ж, это ж все было на магнитных пленках. Можете себе представить? Это тысячеметровые вот эти вот бобины. И э, все это надо было склеивать, переклеивать. И магнитофоны МЭЗы, которые не синхронно работали, и которые работали только от 220 вольт. Поэтому мы взяли и карус, автобус, сняли сиденья в нем, поставили МЭЗы. А МЭЗ ⁇ это вот такой магнитофон, это я для телезрителей говорю, вот такого размера, он весил, наверное, килограмм 200, наверное, если не больше огромный такой, видите такие бобины, пленки бобины и э, синхронно они не работали, но мы старались их синхронно два магнитофона нажимать. Эти номера были проклеены ракордами, вот такая лента цветная, такая по толщине магнитной ленты, ну чтобы видно было. И то есть два магнитофона синхронно крутились, потому что если один вдруг сломался, то второй со второго тогда сразу берем звук и, и передаем, поскольку была трансляция тогда, ну практически на весь мир. И радио, и телевизионная была трансляция. Да, так вот я, я ж договорю этот эпизод: Олимпийский. Олимпийский, да. И значит, я клеил эти фонограммы тоже мучительно, это всю ночь. Это все было записано, вообще все записано, потому что не было тогда микрофонов таких, не было. Дошнуров да у нас таких не было, чтобы там на поле протянуть. А там и хоры, и, и солисты. Поэтому все, все было абсолютно записано. Фонограмма была сделана. И я это все там склеил, пришла комиссия обкома партии. И сели, это все прослушали, Котляр считал сценарий, сценарий был Котляра, Котляр и Заславский Михаил Осипович были сценаристы и режиссеры-постановщики этого всего праздника. Значит, это все читали, а потом, а я уже сижу, я двое суток это все там монтировал, без сна, без ничего, чуть живой сижу. И вдруг эти паразиты из обкома партии начинают менять местами, переставлять эти номера, в общем, все вот так перекрутили. А завтра уже в 10, по-моему, утра уже это все представление, или в 2, я уже не помню когда, но помню, что с утра. И мне все надо переклеить. Сумасшедший кусок работы. И я опять не сплю третьи сутки. Мало того, я кому-то отдал свой пропуск на стадион, и не помню, кому отдал, ну, это не важно. А система пропускна? Да, та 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 там такое оцепление стояло. Беспека. Да, и я, короче говоря, я это все склеил, прихожу, вот такая гора пленок километровых рулонов, вот такая. Я иду, ни машины мне не дали, ничего. Я иду пешком, можете себе представить, с этим. Причем, если я не приду, то праздника просто не будет. Ну, просто не будет, никто об этом не подумает. У ваших руках свято. Да. И я пришел, а меня не пускают. И я и так и сяк объясняю охране, ну, ну пропустите, ну не будет без меня праздника. Нет, ни в какую. Я так отошел в сторонку, там от служебного хода стадион, а стадион же только построили тогда в И я отошел и сел так возле колонны и задремал. И сплю, и мне что-то снится такое, я не помню, что-то бурное такое. И сквозь сон я слышу голос Василия Федоровича Котлера. Где этот Сорокин? Я просыпаюсь, он надо мной стоит. Ну, в общем, праздник прошел блестящий вообще. Ни одной зазубринки ничего не было. Самое мирное сражение спортивное. Да, да. Да, причем была телевизионная трансляция тогда. Прямая. Очень интересно. Вот такие у меня эпизоды. Это часто в моей жизни случалось. Все время все так на грани фола. нерви, ну як то от нервна система видержувала. Хто не ризикує, той не творить музику. Да, Певно, да, да, да. Леоніда Анатолію, кінороботи, тобто музика для кіноробіт, дуже важливий і, скажімо, без перебільшення, масштабний епізод у вашому творчому житті. Ми бачимо вашого товариша, видатного да. композитора, знаний син, знаного батька Максим Дунаєвський. Яким було знайомство Леоніда Сорокіна? творче и особисте. Яким был приезд хлопцев московских э, у Полтаву и как начиналась співпраця? Ну, я очень хорошо помню, как я сижу, что-то какую-то передачу там озвучил, что-то я не помню, делал. Звонок раздается. У меня на пульте прям телефон стоял. Раздается звонок из Москвы. Звонит Марк Айзикович, э, тогда он был художественный руководитель ансамбля «Фестиваль». Марк говорит мне, говорит, слушай, тут такое предложение, есть такой композитор Максим Дунаевский, сын Исака Дунаевского. Вот он нам предлагает записать музыку к трехсерийному фильму. А, тогда еще не трех, тогда он должен был быть шести или семисерийный. А -а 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 -а, «Три мушкетера». Поговорили. Я говорю, ну хорошо, я поговорю с руководством, разрешат нам или не разрешат. Пошел к Василию Федоровичу Котляру, говорю, вот такая история, такое предложение. Он говорит, даже не думай соглашайся, потому что это шанс твоей жизни. Я говорю, ну вы же понимаете, что это будет режим радиокомитета сорван. Он говорит, а меня это не волнует. Работай, когда хочешь, но в 10 утра, чтобы ты был на работе. До 6 вечера. Все, у меня сокращенный рабочий день был. И вот так вот я начал работать в кино. Приехали Максим Исакович Дунаевский, и приехал Дима Тавмян, замечательный композитор. Он не так давно ушел из жизни композитор, аранжировщик, блестящий, совершенный дирижер, еще и трубач очень хороший. Он сын знаменитого армянского композитора Тавмьана. И я помню первую ночь записи, ну не идет, ну не идет и не идет. То в темпе ошиблись, а все же надо по, по секундомеру, это не просто. В общем, я терпел, терпел где-то часа в три ночи, мои нервы сдали. Я нажал на кнопку громкой связи, обложил их хорошим таким матерым русским. Словом. Крепким. Да. И вы знаете, все как-то слепилось сразу. И Дунаевский сразу заулыбался. И музыканты сразу все поняли. И как-то возник вот такой контакт. Красавице, да, музыка давалась очень сложно. Три с половиной месяца. Пока, пока, покачивая На шляпах! Судьбе не Опять скрипит потертое седло и ветер холодит былую рану, э, куда вас, сударь, к черту занесло? Про цю технологію, которую вы впервые взяли, записуючи Д'Артаньян три мушкетера, ходили легенды? Ну, я практически первый начал ставить на каждый барабан, на каждый инструмент, на каждую тарелку хет микрофон отдельный стал ставить. Раньше не ставили. Раньше ставили один микрофон снизу, один микрофон сверху, и все это тянули. И плюс плохо обработанные студийные помещения, все эти барабаны гудели, ну, как во всех старых песнях, во всех старых фильмах. Все это гудело, и не было вот этого вот конкретного звучания барабанов, а барабаны и бас это как бы основа и, и, и вокруг этого все уже потом мы наложениями накладывали потом трубы, гитары, э, саксофоны там всякое такое, остальные инструменты. Основное ну, вот было, вот, вот вся проблема была в барабанах. Мне пришлось э, соображать самому, потому что литературы тогда не было по этому поводу прочитать было негде. Пришлось слушать, вот фирменные записи мне присылали, привозили много пластинок из-за рубежа. Я вот вычислил такой режим записи. И поэтому потом потянулись люди в Полтаву. Были все тогда, практически все, и, и Лещенко, и Кобзон, это звезды в то время были. Валентину Толкунова не доехала, правда. Лариса Долина, что-то мы с ней записали. Ирина Поноровская мы целый цикл песен записали. София Ротару мы тоже записывали какие-то песни. Ансамбль «Червона Рута», соответственно, ансамбль «Я, Трань», Микола Мозговый. Это да, все знакомые обличия. Вот Константин Никольский ага. стоит, это Даня Магазаник, Это Ирина, Ирина Понаровская Панаруська. молодая, это Алексей Мажуков, композитор. Вот они. Это вы посередине. А вот я. Зустречаете Ирину Понаровскую. Да. А это Костя Никольский прекрасный музыкант, композитор. Знаете песню «Повесил свой суток на, на спинку стула, стула музыканта». Музыкант. Вот это его одна из многих прекрасных песен. Все вот эти его самые главные песни, вот они были здесь в Полтаве у нас в студии записаны. Каждый из артистов, они же ну, по-своему имеют свои характеры, свои вады, свои амбиции какие-то. Приезжают сюда, все-таки, ну, возможно, периферия. Как вы с ними работали? Я до сих пор работаю с исполнителями. И я уже убедился, чем популярнее человек, чем он талантливее, тем он умнее, образованнее. А образованный человек, ну, как бы, ну, не позволит себе вот с режиссером театральным или телевизионным, или звукорежиссером, он не позволит спорить о чем-то несущественном. То есть, если это споры, то только творческие споры. спорили ли да, конечно. До речі, режисер підказує нам про роботу фестиваля а. і Леоніда Зрокіна із Володимиром Высоцьким. Да. Так. Це було в місті Северодонецьк, це Марко Дякович, Володимир. 1978 Висоцький. рік, так? Да. Вот это был цикл концертов, много было, по-моему, целую неделю или 10 дней мы работали, вот это я молодость. Ага. Это все артист ансамбля фестиваль. Якими були ті гастролі? Ребята, предложили поехать с ними на гастроли поработать с Высоцким в Северодонецке. А поскольку мы писали много тогда кинофильмов, много подряд у нас шли фильмы, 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 как-то с деньгами стало не очень хорошо. И Максим Дунаевский позвонил директору Высоцкого и договорился... Тогда кино было не такое прибыдковое, да, хотя очень популярное. Копейки платили, копейки просто. просто. Да. И позвонил, договорился с директором Высоцкого, что тут возьмет ансамбль фестиваль с собой на гастроли. Каждый день 5-6 концертов. Масштабно. Можете? Да, 60 тысяч зрителей каждый день смотрели эти концерты. В первом отделении работал ансамбль Красной Маки, потом ансамбль фестиваль работал, а потом выходил во втором отделении. Выходил Володя Высоцкий, ансамбль фестиваль, выучил с ними одну песню. Его боготворили все просто, все люди. А официально же его нигде нельзя было, боже, упаси. Ну, в кино его где-то там показывали как актера. Ну, правда, потом немножко позже уже песни пошли. А И из Кейбин себя, Бун. из себя, ну что запомнилось? Во-первых, он такой сдержанный человек. Во-вторых, только с Мариной Влади, угу. только все в порядке. Он все время говорил, вот я приехал, видите, приехал. Деньги заработать, чтобы к Марине поехать в Париж. Я же не могу говорить, но ну, я же не Альфонс все время за ее деньги. Она ездить опять в Париже? Да, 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 да. И вот он старался, он помимо этих пяти-шести концертов в день, он еще работал, начинал в 8 утра, он ехал куда-нибудь на завод, потом э, выступал в какой-нибудь школе, в каком-нибудь институте, между концертами. Потому что, ну, во-первых, 40 минут между концертами, перерыв, потом... 45 минут працював ансамбль фестивалі Красної Маки, тобто в нього півтора години вже було, він йшов десь небудь там по 40 минут виступав. Чиновники, ті, хто найбільше, мабуть, ратував на своєму рівні заборонити, бо да, є. Да, да, е да, да. Партійна вказівка там зверху заборонити концерт Висоцького, при можливості, вони е сиділи в перших главах да, е да, глядачів. Да. І Володя почти на кожному концерті їх как бы, підначував трохи. Мало того, там був такой э случай. Я не буду сейчас рассказывать его, курьезный довольно случай, когда хотели отменить вообще концерты. И когда кинулись отменять, ну куда же отменять, когда еще остается там 5 или 6 дней, еще 30 где-то концертов, и мало того, на эти концерты приглашены уже секретари обкомов, министры какие-то там, даже секретарь ЦК какой-то приезжал, но он так инкогнито где-то там в ложе, я знал, что он приезжал. В общем, все с удовольствием приезжали послушать Высоцкого. И вот на одном из концертов, там табло во дворце спорта, как раз напротив сцены. А табло, помните, какие были на электролампочках, это все, надписи появлялось, появлялись. И вдруг появляется надпись «Поздравляем Владимира Семеновича Высоцкого с 40-летием». У него исполнился в этот день. 40 лет ему исполнилось, и потащили цветы. А он как бы не афишировал это все. И вообще не хотел... Ну вот, вот так получилось... Это действительно любовь, э -э -э, да, за в глаза... Справди. Тут она проявилась, вот эта вот народная любовь. Во-первых, Володя прослезился, он не ожидал этого. Во-вторых, это надо было видеть. Просто пошли толпы людей с цветами. Я не знаю сколько, ну, ну, ну просто вот огромную гору навалили цветов. Очень так любил это нужно заслужить. Конечно. Вызнание всенародное, без да. преобещения. Да, он действительно был народный артист. Вот настоящий народный артист.